От пациентки головокружение после мануальной терапии, при наклоне головы вперед головная боль слева. Консультативное заключение по представленным КТ-томограммам пациентки 30 лет, дата исследования, 21 октября 2022 года, область исследования, КТ-ангиография артерий головного мозга при компьютерно-томографической ангиографии головы, дефектов контрастирования сосудистого русла не выявлено, стенки церебральных артерий не уплотнены, экстракраниальный отдел внутренних сонных артерий диаметром справа и слева до 5 мм. В интракраниальных сегментах диаметр артерий до 4 мм. Передние мозговые артерии сформированы типично, диаметром до 2 мм справа и слева. Передняя соединительная артерия прослеживается на всем протяжении. Средние мозговые артерии диаметром до 2,5 мм. Отходят типично от внутренних сонных артерий с каждой стороны и образуют нормальные инсулярные петли. Правая и левая задние соединительные артерии также прослеживаются, мелкого калибра. Задние мозговые артерии отходят типично от основной артерии, диаметром по 2 мм. Интракраниальные сегменты позвоночных артерий, V4 симметричны, D равно S, диаметром по 4 мм. Основная артерия диаметром 3 мм, за счет слияния позвоночных артерий. Обращает на себя внимание гипоплазия левого поперечного венозного синуса. Его поперечный размер 4 на 4 мм, справа 8 на 8 мм, и левого сигмовидного синус, его диаметр до 2,2 мм, справа до 4,5 мм. Заключение. КТ-картина гипоплазии левых поперечного и сигмовидного синуса. Рекомендована консультация невролога. 2 ноября 2022 года, доцент кафедры М.Н. Котов М.А. Заключение не является окончательным диагнозом и должно оцениваться лечащим врачом вместе с результатами других исследований и клиническими данными. Комментарий врача-рентгенолога: в целом, с артериями головного мозга у вас все в порядке. Каких-либо патологических изменений там нет. Есть сложности у вас с венами. Слева две основные вены, поперечный и сигмовидный синус, меньшего диаметра, чем должны быть. Из-за этого нарушен венозный отток из головы и, соответственно, боли. Вопрос пациентки. Ответьте, пожалуйста, точно нет, кроме гипоплазии синус-тромбоза. Лечение зависит от этого. Ответ: М.Н. Котова М.А. На мой взгляд, данных за тромбоз нет. Вопрос пациентки. Дело в том, что неврологи убеждены, что это тромбоз, и лечат фрагмином. А вы написали, что только гипоплазия есть. От этого зависит моя жизнь. Ответ: М.Н. Котова М.А. В представленном КТ характерных для тромбоза дефектов контрастирования синусов нет. В вашей ситуации нужно оценивать свертываемость крови. Есть ли сейчас предпосылки к новому тромбозу? Тромбы из вен мозга обычно не удаляют. Нужно отслеживать показатели крови в текущем моменте.